Здравствуйте все! Сегодня я вам покажу вот такой вот лего набор. Такой вот лего набор. У нас тут полицейский и мотоцикл. Называется он «Патруль. Защита города». Игровой конструктор. 26 деталей. Артикл 23103. Так. Ну тут маркер его. Увлекаемся сборкой. Потом вот такой вот у нас мотоцикл должен выйти. Вот такой вот. Так. Ну что, надо его открыть. Так. Открою его, пожалуй, ножницами. Так. Сколько. Ого, какой пакетик. Ага. Так, это все, что у нас было. Так, это все, что у нас было в наборе. Так, и вот такой вот у нас. Ну, тут, в принципе, мало деталей. Тут все составляет вот эта вот деталь, самая огромная деталь. Сейчас вот такая вот инструкция, на сколько шагов. Тут у нас, ого, ничего себе. Ну 4 шага у нас. Так, понял. Так. И еще наклейки. ПС и ПС. Так, открываем этот пакетик. Так. Высыпаем. Ого, какая огромная деталь. Так. Вот. Еще одна. У нас тут уже собранный человечек. Я вообще не видел таких наборов, что там уже был полностью собранный человечек. Это у нас полицейский. Да, это у нас полицейский. Это все. Так, и даже шлем уже готовый. Ого. Что, одеваем шлемик. Чик. Эть. Вот такой вот у нас человечек полицейский. Сейчас я ему сниму шлем. Вот так вот. Вот так вот. Так. Теперь. Так, теперь собираем. Так, берем вот эту штуку, цепляем на нее такую штуку. Так. Потом по бокам, вот тут вот, ставим вот такие вот штучки. Вот так вот. И... а это что? Не понял. Как его надо собрать? Это слишком сложный набор. Представлял другой. И сюда. Вот так вот у нас пока вышло. Я понял. Это не так. Это все надо поменять местами. Вот это вот так вот. Вот это вот так вот. Это, я так понял, пимпочка для чего у нас? Чтобы сюда вставить вот этот крюк, и чтобы туда поставить уже вот этот вот. Так, идем дальше. Теперь наверх. Теперь наверх ставим вот такую штучку. Наверх вот сюда вот. Вот такую штуку. Так. Так. Теперь сюда ставим вот такую штуку.
Сюда ставим красную штучку. Сирена. Ну, можно и так сказать. Маячок. Так, сюда теперь вставляем вот эту штучку. Вот такую делаем как он Антенна называется? с проблесковым маячком. Антенну с проблесковым маячком. А теперь надо сделать колеса ему. Колеса, делаем колеса ему. Эть, помоги. Не получается. Так, продолжаем. Так, вставляем колеса. Так. Вот. Сюда. Так. Вот так вот пока. И в задний вставляем. Всё. Так. Стекло лобовое дело. Теперь делаем это лобовое стекло. Все? Наш байк готов? Ну, это красненькое что-то такое. Вот это, я так понял, его инструкции не указано. Сзади фонарь. Где? Еще не указано. Точно, за ним фонарик. Так, подождите, я сейчас... вы пока рассматриваете. Чего упало? Ну, наверное, надо вот так вот. Они, наверное, неправильно нарисовали, потому что так оно отпадает. Такс. Так, стойте. Сейчас открою. Оно. Это для... Так. У меня еще есть вот такой мотоцикл. Сейчас другого человечка посажу. А ты этот дособирай до конца, обзор сделай по нему. Так. Так, продолжаем. Теперь нам надо наклеить наклейки. Не люблю наклейки клеить. Их очень сложно клеить. Мы их клеим вот сюда. Что ты клеишь? Два пальца у тебя на другой руке. Где? Блин. Что мы такие мелкие эти сделали? Фух. Покажи камеру. Такс. Вторую. Вот так вот вышло. Садись сюда. Так, теперь мы посадим вот этого. Вот. И у нас вышло вот такой вот тут полицейский. Поставь его боком. Так.
же за руль, наверное, держаться. М. Что ты еще хотел? Теперь давайте сравним. У меня есть еще вот такой вот мотоцикл и вот такой вот. Это с военной серии, это с полицейской серии. Они почти что похожи, только это трехколесный, а этот двухколесный. Итак, наш обзор подошел к концу. Итак, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и всем пока-пока.